На улице минус 6 градусов, как и было, так и есть. 6 часов 21 минута, я уже как бы собираюсь. Тут немножко сала еще возьму, хлеб, термос уже с водой. Переночевали. Уже расцветает, ребят. И погода сегодня штормит, капец. Прям деревья гнет. Немножко чуть-чуть выпал снег. Ну, буквально сантиметр, может, 2 осадок. Погода не очень. Что-то слишком ветрено сегодня. Снегом, мама, не горюй, сколько тут. Ладно, буду собираться. Сейчас позавтракаю. Вчерашние макароны у меня еще полкастрюли. Позавтракаю, чай попью. И в путь. Куда-нибудь сходим. Куда-нибудь сходим, побродим и пойдем домой. На улице заметно уже посветлело. Ну, идти хорошо без фонарика, без ничего. Так все это происходит. Где-то примерно сколько там? Хотя бы 7 часов. 7 часов буду ходить. Просто бродить по тайге. И обратно уже в общей сложности где-то 7 часов туда и обратно, чтобы получилось. Потом часа 2 отдохнуть в избе и уже шуровать домой. Сегодня такой марш-бросок будет, что нормально. Но смотря утренний поход какой будет. Если в тайге ничего нету, интерес тоже быстро теряешь. Но хочется так погулять еще. Вот. Взял для упора вот эту палку. Надо, конечно, лыжные палки. Потому что вот это конец. Ну, с моим ростом, в принципе, нормально. Но лыжные палки намного лучше для упора. Не для стрельбы, а чисто для ходьбы. Упор нужен. Бывает так, идешь, потом, как сказать, эта палка много раз выручает. Поброжу по сосновому лесу. Потом ельник зайду. Там поброжу. Интересно, просто интерес, что здесь есть, кто тут есть. Между прочим, сегодня ветрено. И будет шатать деревья. Не хватает, конечно, тепла. Если плюсовая будет и будет ветрено, вообще все это вывалится с деревьев. И уже на снегоходе можно, в принципе, добираться до избы. Сейчас все пешком. Ладно, идем, посмотрим, что и как. Вон там, ребят, косачи взлетели. Не знаю, сели или нет, сейчас подойду, может еще выскочат. Еще раз повторяю, я сейчас зимой на них уже, к весне уже на них не охочусь. Сейчас хоть лунку покажу. До сих пор еще они в лунках. 2 штуки видел. Выскочили и улетели. Вон лунка. Вон. Самочка. И второй в эту сторону улетел. 2 штуки только и было. Вот лунки. Пожалуйста. Одна, вторая. Время 8 час, они еще в лунках. Старые лунки там тоже видел. Но не стал уже включаться.
Не знаю. Что-то иду на стрине вообще нету. Пустота какая-то в лесу, ребят. Ни зайцев, ни волков, ничего нету, блин. Даже лиса не ходит. Не на кого охотиться. Вот. Ага. Вот этот, что вот косачи сидят, это, я еще раз говорю, сейчас к весне уже дело идет. Просто на них не охочусь. Пусть размножаются они. А снег сегодня, получается, как будто тяжелее становится. Чувствуется вот. Ну вот видите, как давление на улице меняется. И снег вот быстро-быстро еще начинает тоже меняться. Может за день так превратиться, что по колено будешь проваливаться. Почему так происходит пока? Ну, я лично не знаю. Вот старые лунки тоже. Но они тут зимовали, видать. Там вот несколько лунок, я думал, тут десяток. Они, наверное, в одном и том же месте каждый день закапываются. По полю иду. Сосновый бор там прошел. Если бы не эти косачи, я бы вообще не включался. Нечего снимать. Природа только. Природа хорошая. Снежок начинается. Но оделся, конечно, сегодня не по погоде. Что-то с одеждой надо придумать. Просто не знаю, как одеваться, чтобы было легко, тепло. Сегодня мне тяжело и жарко. И вот эти штаны чего стоят? У меня в избушке демисезонные штаны были. Фу, бля, почему я не одел это? Сейчас немножко тут постою, пусть проветрит меня. Ветер хороший, дует. Снег начинается. Так, а там что? Так, моя лыжня. Получается вон там. Здесь чей-то след заячий или чей-то тут. Смотрю. Интересно все. Заячий след, наверное, тут. Ну да. Зайчишка тропит. Вот заячий след. Хоть один заяц и живой, и то ладно. Куда все пропало, не понимаю. Охотник никогда полностью все не истребит. Как природа может там все одним махом все убить, и какой-то мор начнется. Птицы дохнут, и животные, и звери, и все. От чего там, блядь? Так, включаюсь, не могу выключить, блядь. Хочется просто снимать. Выхожу к речке. Сейчас, ребята, прошел там, где десятки раз ходил. И для себя открыл новое. Блин. Там, оказывается, старица была. Что-то осенью я сколько с ружьем ходил на Рябчикова, тоже не попадал на эту старицу. Где-то с полкилометра, наверное. А тут река. Где-то надо мне перейти речку. Спуск, как всегда, тут вообще гнилой, блин. Подъем, спуск. Фух. Ну нафиг. Отдохнуть. Вот такой вид отсюда. Взгляну, сколько я прошел уже. Сразу GPS сегодня включил с этого, с избы.
Так, ребят, прошел я 2 километра 880 метров. Ну, почти 3 километра. Так, сейчас я перейду речку и пройдусь еще там, по сосновым. Там, наверное, сосновый бор вроде как. Ну, не сосновый бор, это громко сказано. Бор это сухое место, а там сосновый лес. Фу, интересно, где перейти речку-то, блядь? Где спуститься, берег крутой. По сосновому лесу. Здесь с правой стороны вообще место такое, ельник. Фу. Тяжело идти. Вот. Вот такой лес тут. Прям. Надо полегче дорогу найти. Еще 2 километра хотя бы пройду. И буду уже возвращаться там до Просеки, наверное, пойду. По другому берегу. И через Просеку до Квартальной. И от Квартального уже к избе пойду. Чисто по Просекам будет дальше. Легче идти. Заячий след там чук-чук-чук-чук перешел. Куница старый след еще видел. И все. Ничего нету. Птиц тоже нифига. Даже здесь у реки рябчиков нет. Странно, блин. Или они молчат где-то, не слышно, не видно их, или их вообще нет. Вот такие дела. Сейчас немножко подостыну и буду думать, где переходить речку. Вон там на повороте, в принципе, пологий берег. Самое главное, чтобы река не открыта там. Под снегом хрен пойми, что там. Опа! Пала шляпа. Пала шляпа. Опа, опа. Тара-тара. Тай. Тара-тара. Тай. Тара-тара-тара. Тара-тара. Зайчишка, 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 на-на-на, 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 на-на-на. Надо перейти речку. Лунка есть у рябчиков. Хрен поймем, да. Спуск крутой, приходится обходить постоянно. Так.
Фу, присмотрел с того места. Вот это место для спуска. Ой. С полкилометра, наверное, иду, блядь, вдоль берега. Никак нормальный спуск не могу найти. Чтобы вот безопасно перейти речку, спуститься. Ой, блядь. Так. И вон туда пойду, там поднимусь. С обеих берегов. Хороший такой спуск, подъем на обеих берегах. Там уже все хана, бля. А опять уже вот такой берег. Вся река такая. Перейти надо. Так. Вон там, видать, немножко даже открыто. Ой, бля. Ничего себе. Вообще нету этого, как сказать, снега. Так. Вот так поднимусь. Тут. Все. Так спустились. Так поднимаемся. Мне просто по другому берегу легче будет идти. Здесь вообще хреново. Так. Ну вот. Там вообще жесть. Ой, блин. Так. Вот так все и происходит, ребят. Ходовая охота на лыжах. Опа. Так. Навигатор нам достать придется. Квартальный просек надо найти. Так. Так, ребят. Другого пути нету. Только так. Ни шагу назад. Только вперед. О, хорошо. Ладно. Так. В общем, иду сейчас уже по этому берегу. Пока тут снимать нечего, в принципе. Переход заснял, и то ладно. Чаек надо организовать. Так. Тут река, смотрите, какой поворот делает. Пипец. Зайчишки пропили тут. Интересный момент, ребят. Вот река, вот смотрите, и тут тропа вон с реки поднимается и прям вот тут идет, смотрите. Это тропа у выдры, и он с точностью до миллиметра срежет целый поворот. Наверное, река вон туда куда-то далеко идет. И я там вижу пустырь. Вот. Смотрите, как скатывается он тут. Прям на брюхе он. Интересно как.
скатывается. Прям как будто на санях. Я видел, как он бежит. Даже, знаете, вот у него лапы короткие. И сейчас в интернете я видел, удалось одному человеку заснять, как он бежит. Бежит 2-3 прыжка и на брюхе так скатывается где-то полметра. Понимаете? Но он шустро бегает, честное слово. Пешком ты никогда его не догонишь на бегу. Бесполезно. И здесь, наверное, уже у него набитая тропа. Если осенью капкан поставить, можно поймать его тут. Вот, пожалуйста, там река. Уже несколько раз тут бегал. Он туда спускается потом. Такие моменты вот интересно, когда идешь, что-то видишь, следы, тропы, запоминаешь на будущее. Если охотиться на выдру, вон, пожалуйста, свежая тропа. Река совсем интересна даже. Я уже сам не понимаю, куда я иду без навигатора. Но река вот так идет. Да, мне надо вон туда идти. Мне лучше навигатор доставать. Зигзагами идет река, блин. Стараешься вроде прямо наугад идешь. Ни хрена не получается. Природа с ума сошла, бля. Ветер такой поднялся. Того и бойся, чтобы дерево не свалилось. Так. Ладно. Наконец-то загрузился. До просеки километр 280. Напрямик. Километр 280. Бля, так далеко еще. Да куда хотел еще сегодня сходить, просто надо рассчитать силы, еще домой идти, блин, 20 километров от избы. И сегодня, ну, максимум на 30 километров рассчитываю силы, больше нет, больше устану потом, максимум 30. Закон подлости, конечно. Так случилось, что вот надо идти сегодня домой. Ладно, сейчас. От силы 1,5 километра. Административная граница, старт. Все. Сперва не узнал я этот. Не узнал свой навигатор. Вынул из чехла, там черный, ну вот что за фигня. Забыл, что я силикон-то, в силиконе он у меня. Ой, блядь, черный чай стал. В общем, налил чаю вот тут. Чай попью. И дальше в путь. Хрен с ним, еще 1,5 километра пойду. А там уже оттуда до квартального столба и обратно газку. Нормально. Сейчас скрипит. Блин, так жалко, что сегодня не плюсовая. Вот бы весь снег этот выпал. Хорошо. Ладно, ребят. Пью чай и дальше в путь. Сюда сидеть не пришли, лежать, спать. Ни в коем разе. Только вперед.
По навигатору, ребят, показывает 29 метров, я еще до просеки. Но вот тут я наблюдаю какой-то вот похоже на просеку, и здесь зачес. Плюс-минус 50 метров уже надо насторожиться, искать. Нестыковочка обычно 50-40 метров бывает даже. Вот зачес такой. Вот еще один. Фу. Сейчас надо определиться. Если просека, то уже надо расслабиться немножко. Запарился, ребят, честное слово. Пока шел сейчас, расскажу все, как происходило. Весь потел, блин. Похоже на то, ребята, эта просека есть. Похоже, да. Вот, пожалуйста, капканы. Первый номер. Много захватывающий капкан, или как называется. А их тысячи штук по лесу раскидано. Не знаю, у кого-то. Так. Ой. Да, точно. Да. Потому что вот зачес еще. Ну нафиг, пойду я. Отсюда больше. Тут делать нечего. Сейчас посмотреть надо, сколько километров прошагал. Это, считай, в одну сторону. Мне надо еще обратно до избы идти. Так, надо переход организовать. Запарился. Не так еще устал, но именно спотел очень сильно. Прям весь сырой я. Ну там сосновый лес начнется. Сейчас это гнилое место пройду. Фу, там уже сосновый лес. Да, это и есть просека, ребят. Нашел. Вон она, родимая. Все хорошо. Сейчас будет мне намного легче идти. Фу, блин, вот смотрите, что творит погода. Все жесть. Такой ветер. Сейчас уберу. В общем, уберу этот навигатор больше. Он в данный момент мне пока не нужен. Да и не понадобится. Сейчас я чисто по просеку буду идти до избы. Сперва в одну сторону, потом в другую сторону. На, по просеке. Только по просеке. Просеке идти надо. Так. Сейчас еще гляну, сколько до сюда. Прошагал. Фу, блядь. Сейчас, ребят. Ой-ой-ой. Ой, беда. 6 километров 170 метров. Я столько не хотел сегодня идти. 6. Это, считай, сейчас с утра у меня 12 километров будет примерно поход. Ну, 3 часа уже 2:46. Ну, с перекурами. 2:46. Так. Здесь я смотрю. Координаты не видны. Вчера я другое показывал. Так. Сейчас, ребята. Так. Ну, сейчас покажу, если не верите. Вот расстояние, смотрите, 6 километров 180 метров. Средняя скорость у меня 2 километра в час. Максимально 5 километров это на этом, когда я скатывался. Вчера другой рабочий стол был, где еще показывают координаты, но здесь вот нету его, и я вам показываю. Иду 2 часа 47 минут. Вот, все без обмана. Ну, это типа спидометра, как бы, когда идешь, вот это показывает.
Можно на лодочном моторе или еще на буране там посмотреть примерно. Вот все это как выглядит. 6 километров прошел уже. Так. Ладно. 6 так 6. 6. Бля. Мне еще до бурана идти. Пипец. Но, знаешь, вот когда вот ты приходишь в тайгу, надо по максимуму все, отдать силы, ходить. Что осенью вот я прихожу на 2 недели. Я столько километров наматываю. Ну, сегодня 30 километров тоже у меня будет пешком, на лыжах. И это немало. Фу. Между прочим, снег чуть-чуть перестал уже держать. Как странно, блядь. За одну сутку все изменилось уже. Уже сейчас вот чуть-чуть вот тяжелее как будто. От избы самое главное мне еще до своей лыжни добраться. А там уже это не в счет. А если полностью по старой лыжне, вот по вчерашней лыжне, это еще больше круг будет. И я сегодня по максимуму буду срезывать по тропинкам, капканам, где у меня поставлено, по зачесам, потом по просекам. И тык-тык-тык на свою лыжню выйду, на дорогу. Но и сегодня я буду уже спать дома, как ни крути. Сейчас пока данный момент здесь, в глуши, в тайге, никого нету здесь. И лыжни, да никто здесь не ходит. Вот, сейчас я попью чай, чем в термосе таскать эту воду, я попью чай, потом пойду до кварталки, там вам включусь, еще что-нибудь расскажу, покажу. А тут однообразно идешь. Идешь и идешь. Дальше идешь. Но зато такое вот наслаждение от этого похода я получаю. Весь сырой, усталый. Но интересно ходить по лесу. Интересно. Рыбалка мне не так интересен, как вот этот поход. Пускай пустой поход, но все равно интересно мне, вот, интересно ходить. Сегодня немножко даже узнал что-то новое. И, между прочим, я там немножко с навигатором что-то, я не понял, что происходит. Мне надо идти вот сюда, а навигатор показывает противоположное направление. Я вообще и навигатору, между прочим, я перестал верить. Я достал компас. Компас куда? Или обратно я вот это подожди. Компас-то куда я поставил? Или, наверное, обратно в чехол поставил. Компас включил, блядь. Вот туда показывает и все. Что за фигня произошло в голове, и без компаса просто я мог бы там тоже заплутать. И река в одну сторону идет. Ну вот не понимаешь, где течение, и зигзагами так ходит река. Я в такой месте, как будто на повороте я оказался, ни туда, ни сюда. Потом я обратно перешел речку, где вот я на лыжню вставал. Обратно перешел речку, потом по другому берегу я еще шел. И снова перешел речку. Вот сейчас я на другом берегу реки. И возле избы я еще один раз буду переходить речку. 4 раза уже сегодня, получается, речку перехожу. Так, подожди, да? Еще 4-й раз я буду переходить. Вот так, ребят. А вы говорите, можно ходить без компаса, ориентир не потеряешь. Не знаю. Я лично теряю. И многие теряют, но просто себя показывают такими вот супер-пупер. Еще как можно заблудиться? Легко. Вы на полкилометра радиусе будете кружить, и с этого кольца вы не сможете выйти. Ну, понятно, выйдете, если у вас обзор хороший, солнце есть. А здесь
Не знаю. Ладно. Пишут всякое разное, я читаю. И показываю, как у меня все это происходит. Рассказываю. Я сейчас самое главное на кварталке. Остальное все пофиг. Что было вот сейчас, где я там бродил, блуждал или еще что происходило. Сейчас я уж точно не заблужусь. Там уже. Ладно, пойду. Сейчас сперва чай попью и газку. Навигатор уберу, он мне сейчас больше не нужен.